Друзья, всем привет! Сегодня видео по машинке. У нас Hyundai Accent, которым я владею На днях что-то застучало противно и неприятно. Сам ковырялся, никак не могу понять, что стучит. Не знаю, запишу видео, может быть, кому-то будет полезным. Сейчас еду к ребятам на СТО. Попробуем разобраться, в чем дело. Звук такой очень противный, странный и непонятный, потому что я никак не могу определить, откуда он идет. Что, в принципе, там идти ему особо, по идее, неоткуда. Сейчас я не знаю, будет слышно, нет. То есть, еду, все нормально. Нога лежит на педали газа. Акцент автомат у меня. Все нормально, никаких звуков, ничего. Только вот отпускаю педаль газа, двигаюсь накатом, да, раздается вот такой звук. Не знаю, слышно будет. Раздается вот такая трескотня, такое ощущение, как будто вот что-то бьет по корпусу. То есть что-то отвалилось или что-то, не знаю, и стучит по корпусу. Причем чем меньше скорость, тем звук менее такой, то есть такое ощущение, что медленнее бьет. Оно все меньше и меньше, и там при километрах 20-30 этот звук пропадает. Все облазил, все посмотрел, не могу найти, в чем причина. Сейчас поедем, поднимем, разберемся. Решил взять, может, кого-то. Я просто все в интернете облазил, просто что может быть, потому что, либо стучит что-то в коробке, либо гранаты, не знаю, при водах что-то, потому что, не знаю, больше там, по идее, нечему стучать. Если особенно такой звук, именно как будто что-то по корпусу стучит. Сейчас посмотрим, решение я покажу, расскажу, что было, что сделали, разобрались мы с этой проблемой. Не переключаемся. Ну что, ребят, причину нашли. Оказалось, все очень до элементарного просто, и может это даже смешно, но сам бы я, наверное, до этого не дошел. Может быть, доходил бы надолго. Оказалось очень просто, все элементарно. Это трещит, стучит трос спидометра. То есть он там пришел в негодность и тарахтит. Как мне сказали, он там разбивается в своем там чем-то, где он установлен, и начинает тарахтеть. На ходовые качества это не влияет абсолютно, но заказал, буду менять. Там цена сказала около 1000 рублей этого троса. Заказал, буду менять. Так что, может, кому-то будет полезно. Не пугайтесь сразу, если будут такие же симптомы, да. Казалось, все до банального просто. Оказался всего лишь тросик. Все, всем пока. Спасибо.